Делаем такой красивый браслет Шамбала из бусин натурального агата на шнуре. Для этого берем шнур толщиной 1 мм и нанизываем бусины. Шнур не всегда легко проходит в бусину, поэтому можно воспользоваться сверлом и вот так вот надев, придавливая бусину, слегка несколько раз провернуть ее. Вы избавляетесь таким образом от препятствия внутри бусины, и сверло как бы полирует ее изнутри. После этого бусина легко надевается на шнур. Или не очень легко. Вообще отверстия не во всех бусинах одинаковые, поэтому можно просто взять другую бусину и проверить. Вот, например, эта бусина тоже не хочет пропускать шнур, но здесь даже сверло не засовывается. Берем другую. Просто это зачастую так и происходит, то есть это сложно. Нужно немножко прочистить. И теперь продеваем спокойненько уже шнур в нашу бусину. Нанизали сколько нам необходимо бусин и плюс еще 1-2. Чтобы шнур проходил, еще можно вот так вот сделать, играя с огнем, как бы. Только главное не обжечься. Шнур синтетический, это не хлопковый шнур, поэтому с ним можно вот делать такие манипуляции. Берем бусину, которая больше поддается продеванию, и используем ее. Отдельно хочу сказать об этих бусинах. Очень красивые бусины натурального агата. Он называется вены дракона. Плюс он еще резной. И получается он вырезан под дзи и сделана как бы бусина дзи. Путем вырезания. Интересно, очень получается бусина неоднородная. И все бусины разные. Каждая бусина, на ней виден рисунок. Это агат, вот видно, что это вены дракона. Агат вены дракона кофейного цвета. Видите, венки такие. Теперь берем второй шнур длиной 1 метр, складываем вдвое. И вот эту петельку кладем поверх основной нити. Правый конец поддеваем под основную нить. Шнур. Левый конец продеваем вверх в образовавшееся полуколечко. Теперь затягиваем, но не слишком плотно, среднее. Затянули. Теперь берем левый конец, направо вверх, правый конец в образовавшееся слева колечко. Теперь берем снова правый конец, под низ, наверх, левый конец, под низ, направо, вверх. Затянули. Подвигаем бусину. Привязываем теперь бусину. Делаем то же самое, только с бусиной. Справа под низ, наверх, слева наверх, под низ. Теперь слева вверх, справа вверх. Точно так же подвигаем бусину справа вниз вверх,
слева вверх-вниз и так далее. Привязываем все бусины. Стараемся не слишком затягивать, но браслет не должен быть завязан слишком свободно. Подвигаем каждую бусинку и привязываем ее. Очень красиво сочетается кофейный агат с черным шнуром. Можете взять шнур другого цвета, допустим, темно-коричневый. Смотрите, что происходит, когда вы вот так уперлись уже и уже нет у вас пространства. Можно взять и подвинуть бусины. То есть мы затягиваем их достаточно плотно, но не перетягиваем. Во-первых, чтобы наш шнур не деформировался. Вот. И в то же время, чтобы браслет не выглядел слишком свободно, с промежутками. Вот мы упираемся в следующую бусину. И нам уже некуда как бы плести. Все. И сейчас мы будем подвигать браслет вверх. Вот так возьмем и будем немножечко подтягивать вверх. По основной нити браслет медленно, но свободно может двигаться. Слегка, конечно, не очень свободно. В процессе того, как вы будете делать браслет, особенно если вы делаете его первый раз в жизни, этот навык очень пригодится, чтобы вы знали, что можно все это подвинуть в нужную вам сторону. Продолжаем привязывать бусину за бусиной. Посмотрим, чтобы у нас осталось место для застежки. Несколько сантиметров на запястье. Теперь отрезаем свободные лишние концы. Вот так миллиметра на 3-5 больше. И теперь медленно начинаем поджигать кончики зажигалкой. Шнур синтетический, он образует шарик пластика. Этот шарик пластика нужно как бы залить в образовавшееся отверстие и запаять концы. И второй конец. Как только он начинает гореть, лучше его сразу потушить. Игра с огнем. Так получается очень прочно. На самом деле он не распустится точно. Теперь нам нужно надеть еще одну бусину. Она у нас будет на кончиках браслета. По одной бусине для удобства застежки, затягивания и красоты. Обрезаем лишний конец. Обжигаем зажигалкой, чтобы он не развязался. Подвигаем бусину и при желании можем завязать еще один узелок. Каждый из этих узелков убирает длину браслета. То есть, если он получился слишком длинным, достаточно завязать еще пару узелков, и он будет короче. Теперь по самому широкому месту кисти отмеряем, сколько нам надо оставить. Подвигаем бусину для той же цели, как и предыдущую, чтобы она у нас заканчивала браслет. Отрезаем. Завязываем точно так же, как с той стороны, узелок возле самого края. Обрезаем поближе к узелку. Обрабатываем зажигалкой.
Подвигаем бусину и завязываем. Теперь нам нужно сравнить, ровно ли у нас получилось. Неровно. Подвигаем бусины на основном шнуре немножечко в ту сторону, которую нужно. Сравнили. Теперь ровно. Вот так вот кладем. Проверяем еще раз. Да. Вот так вот кладем. Сейчас будем делать застежку. Берем шнур такой же, длиной 40 сантиметров. Находим середину, прижимаем пальцем и делаем точно так же, как мы начинали делать наш браслет, но в роли основной нити у нас теперь две навстречу друг другу нити нашего браслета. Завязываем узелок. И теперь плетем точно так же, как мы делали узлы в основном браслете, в основной части браслета. Под низ наверх, справа сверху вниз, в образовавшееся кольцо. Нужно добавить бусину, застежку. Будет очень эффектно, будет удобно застегивать и расстегивать браслет. Макраме — это называется квадратный узел. Очень удобная застежка. Все ее любят, она достаточно популярная. Браслет Шанбала на самом деле сделать очень легко и просто. Нужно просто внимательно посмотреть, и здесь очень все легко. Получается, что здесь одно единственное движение — это квадратный узел. Стоит его освоить, и вы сможете с легкостью делать эти браслеты. Шнуры бывают разной фактуры, из разных материалов. Бывают вощеный хлопковый шнур, например, очень красиво смотрится. Но закреплять его нужно иным образом. В конце видео будет ссылка на другое видео, где вы можете увидеть секрет. Если у вас шнур попался хлопковый, вощеный, тоже очень красиво, но закреплять его нужно не зажигалкой, а по-другому. Затянули, обрезали где-то 3-4 миллиметра, оставляем 5. Здесь нужно особое внимание. Здесь, наверное, лучше 5 миллиметров оставить и сделать большой шарик из пластика, который образуется при поджигании синтетического шнура. Чем больше шарик, тем плотнее наш браслет. Чем лучше мы его прижмем, тем он у нас будет прочнее держаться. Вот такой красивый получился браслет. Вот так вот мы можем его застегнуть. Ух ты! Ида Браннер! Ида Браннер написала первый комментарий под предыдущим видео и попала в видео, как и обещала. Ида Браннер с нами в этом видео.
Вот такой красивый получается браслет из бусин натурального агата кофейного цвета под названием «Вены дракона». Если видео вам понравилось, ставьте лайк, пишите комментарии, подписывайтесь на канал, задавайте ваши вопросы. Кто первый напишет комментарий к этому видео, попадает в следующее видео. До новых встреч, пока!